Начальник! А ты говоришь цапу! А что у вас? Никто в клетках не поет? Господин Би, на земле в клетках сидят только звери. Звери Четлани? Не знаю. Похоже, во всяком случае. А соловей пацак? Почему пацак? Сами сказали, что он без клетки поет. Ну, значит, пацак. А, вот видишь, у вас такой же оголтелый расизм, как и здесь, на Плюке. Только власть захватили не Четлани, а пацаки. Такие, как ты и твой друг Соловей.